Короче, срочно записывай рецепт, как сделать плиту под дом или гараж за один день. Убираем плодородный слой трактором или моешь лопатой вручную. Дальше все выравниваем, делаем красиво, стелим геотекстиль, потом слой щебня, все это обязательно трамбуем, потом слой ПГС, опять все тщательно трамбуем. Далее выставляем опалубку, стелим гидроизоляцию, вяжем арматуру, в общем ничего сложного. И принимаем бетон. Дальше его все тянем в разные стороны. Делаем обязательно вибратором, проходим и наводим красоту. Не знаю, зачем тебе это, но теперь ты знаешь, как сделать плиту.